Компьютерикаска. Сегодня мы будем играть в метель и будем проходить эту игру. Надеюсь, у меня все получится. Так, надо сообщение выключить. А перед тем, как мы продолжим, поставьте лайк, подпишитесь и поставьте колокольчик. Нужно что-то делать. Так, мы открываем ящик, забираем вещи, перематываем провода. Ой, кто-то идет. Кажись, это маньяк. Нет, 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 что делать?